Всем привет! В одном из своих предыдущих видео, посвященному приобретению кожуха на 125-ю Makito, я пообещал снять обзор на то, как он себя ведет в работе. Значит, сразу могу сказать следующее. В процессе работы из-за вибрации смещается вот этот вот защитный край. Поэтому я его придерживаю пальцем. В принципе, в видео вы это дальше увидите. По поводу пыли отвода. Пыль отводится, но из-за того, что у нас там прорези сделаны болгаркой, мы снимаем верхушки, то есть просто выравниваем слегонца, то пыль пробивается именно через вот эти прорези, да, болгарки. Плюс, если еще приходится работать по ровной поверхности, тогда пыль отводится вполне удовлетворительно. Добавок ко всему, я еще грешу на то, что пыль слабо выводится, пылит немножко из-за того, что пылесос, мне кажется, у меня слабоватенький для этих вещей, не очень хорошо тянет. Вот и все. Рекомендую посмотреть, приятного просмотра. Также рекомендую приобретать товары у Андрея. Ссылку дам в описании ролика. Всем пока!